чем секрет нашего воодушевления и воображения? Где та труба, которую мы постоянно ищем, чтобы ответить на наши вопросы о том, почему мы пережили именно то, что переживаем сейчас? Что значит для нас определить, что мы хотим, чтобы с нами произошло? Обо всем этом в новом эпизоде «Скрытой реальности» и первом в подразделении с посланиями от Башара. Добро пожаловать! Прежде чем мы начнем, я хочу поблагодарить всех с открытым сердцем за то, что произошло на прошлой неделе в понедельничном эпизоде, за все замечательные отзывы, положительные отзывы, которые вы дали под видео, за все замечательные вопросы, которые вы задавали, за идеи и особенно за то, что вы сказали, что готовы и хотите сделать вместе с отделом с помощью ченнелинговых сессий Башара и информации, которую они нам дают. Я хочу поставить большую скобку для тех из вас, кто не верит в это. Для них это кажется немного фантастическим, немного. Большой мистификацией и так далее. Это полное ваше право. Но подумайте об этом. И если вы видите это, и оно приходит к вам в этот самый момент, значит где-то там есть что-то, что вы можете взять, чтобы продолжить путь. Как говорят нам сами Башары, на пути к обретению своей лучшей и высшей формы. То, что я сделал с моим опытом на данный момент во всем этом духовном росте и постоянном обучении, это то, что я действительно сосредоточился не столько на форме, сколько на содержании. В данном случае, дорогие мои, это невероятная информация, которую они нам предоставляют, и каким бы способом она к нам ни приходила, подсознательно или сознательно. Быть, как бы нам ни было легче усвоить ее нашим физическим умом, это не имеет никакого значения. Главное, это информация и то, что она действительно удивительна. Честно говоря, я не ожидал, что вы так отреагируете и начнете делать эти подсерии о Башаре, но самое большое волнение и возбуждение для меня — это то, что для меня это что-то неизвестное. Я погружаюсь в него вместе с вами. И снова мы продолжаем учиться и расти вместе, а это самое захватывающее и самое интересное. Я приготовил для вас много интересного. Часто на сессиях Башара есть люди, которые задают вопросы, и Башар отвечает на них подробно и с разных точек зрения, иногда приводя конкретные примеры. Если вам нравится, как подается информация, скажите об этом. Если вам не нравится, также скажите об этом, чтобы мы могли скорректировать и адаптировать его, чтобы он стал прекрасным способом. Чтобы мы могли скорректировать и адаптировать его, чтобы он стал прекрасным способом подачи информации, которую вы сейчас увидите и услышите. Сам формат, я полагаю, мы адаптируем и приспособим, потому что у меня самого пока нет концепции на начальном этапе специально для такого рода информации, как вам легче всего ее воспринимать и адаптировать. Но это трубка. Еще одно слово, прежде чем мы начнем. Это очень любопытная штука. Как вы начинаете с одним намерением, а получается совсем другое. Эти типы видео похожи на беседы, спиритические сеансы и на вещи, которые действительно очень знакомы нам, как сущностям, как энергетическим формам, как духовных существ. Здесь, переживая себя на планете Земля, как будто мы забыли их только для того, чтобы снова испытать волнение и удивление, узнав их. И когда мы сталкиваемся с этим впервые, это действительно очень волнительно. И я желаю вам всем снова и снова испытывать эту трубку и передавать ее другим. Привет, Башар. Мне нравится, что все мы частички Бога и что мы сами создаем свою реальность. И все это дает сильное ощущение истины о том, что жертв нет. Что меня смущает, так это то, что все, включая тебя, говорят о совместном творении того-то и того-то. Что все отношения создаются совместно. Что все, что мы видим вокруг себя и нашей Земли, создается коллективным сознанием. Кажется, что мы ничего не создаем, а все создается совместно. Как объяснение этому следующее. Мы понимаем, что часто из-за того, как вы формируете понятия в своем языке, многие из используемых нами концепций могут показаться непонятными поначалу из-за того, как вы интерпретируете вещи и какой смысл вкладываете в слова. Основная идея сотворчества не означает в буквальном смысле, что кто-то намеренно и сознательно хочет быть жертвой или играть роль жертвы. В
В смысле сотворения это означает, что если человек придерживается системы убеждений, которая не согласуется с его истинным «я», то физическая реальность, как она есть в смысле присущей ей степени случайности и допускающей большие вероятности в том или ином направлении, будет формироваться вокруг этой системы убеждений, которая может быть неосознанной в человеке. Таким образом, он может совместно с кем-то другим создавать свой опыт жертвы не столько потому, что он намеренно желал этого, сколько потому, что он был настолько рассинхронизирован, что именно эти факторы он смог извлечь из случайного вращения того, что происходило в физической реальности. Находите ли вы в этом смысл? Вот идея в том, что мы сами себя ограничиваем. Мы сами глубоко внутри выбираем ограничивать себя. Подумайте об этом. Мы сами в глубине души иногда выбираем состояние жертвы, потому что в этот момент нам так удобнее и проще. В другое время мы выбираем быть в состоянии высокомерия или в состоянии гордости, в состоянии эго на полной мощности, потому что в глубине души мы хотим, чтобы все было именно так. И здесь возникают два вопроса. Готовы ли мы признаться в этом сначала себе, а потом и всем остальным? И что мы хотим делать дальше? Ведь на практике оказывается, что все, что мы делаем сами. Мы можем это сделать. Все, что мы выбираем в каждый конкретный момент, существует одновременно во всех возможных вероятностях, которые еще называют параллельными реальностями. Вот о чем говорит Башар. Когда вы говорите, что меняюсь хотя бы на время, на практике вы всегда меняетесь. Меняетесь всегда, меняетесь немедленно. Потому что чаще всего мы даже не чувствуем и не осознаем этого. Но даже если атом изменился, это уже другая реальность. Недавно, во время одного из наших общений с некоторыми людьми на вашей планете, произошло большое изменение в вибрационной энергии вашего и нашего мира. И из-за этого изменилось местоположение нашего корабля в небе над городом, который вы называете Сидона. Раньше мы находились примерно в 4500 километрах над вашей планетой. После этого события наш корабль опустился примерно на 3200 километров от Земли и стабилизировался на высоте примерно 3450 километров. Приближение нашего корабля к вашему — еще один признак приближающегося контакта. Каждый из вас должен усилить свою чувствительность к этой вибрации. И некоторые из вас обнаружат, что для этого и в определенном смысле, чтобы избавиться от любых ядов, связанных со старой вибрацией, некоторым из вас придется освободиться и очиститься от некоторых вещей, к которым вы привыкли и которые могут иметь физическое выражение. Думаю, некоторые из вас понимают, что я имею в виду. Это может принять форму болезни, усиленного процесса высвобождения различными способами, но все это является неотъемлемой частью усиления, поэтому не волнуйтесь, наступит равновесие. Часто мы задаем здесь тайные загадки о перерождениях. Существует ли карма, реинкарнации, переход из одной формы в другую, что означают регрессия, прогрессия, сны? Нас учат, что поскольку мы сами решили в данный момент переживать себя в физической форме гуманоидов, в данном случае крутых людей, мы немного больше принимаем версию жизни линейно с началом, серединой и концом. Вы рождаетесь в какие-то годы, продолжаете свою жизнь в какие-то годы и умираете в какие-то годы, и мы совершенно забываем о шансе и возможности. Зайчина повернуться и посмотреть на другую. Временная шкала, которая в данном случае не является линейной и выходит за пределы времени и пространства. И за это нас хвалят башариты, нам говорят, что мы мастера, настоящие мастера этого, потому что, заметьте, мы настолько сильны, что сумели ограничить себя, чтобы жить только в линейном пространстве времени, то есть с прошлым, настоящим и будущим, от кого бы до кого бы то ни было. Год, осознавая, что мы это делаем. И сумели заставить себя забыть о том, что мы знаем обо всем остальном, что продолжает существовать во времени здесь и сейчас. Причем наше внимание настолько сильно, что мы переживаем только это, настолько мы сильны. Однако, что бы произошло, если бы вместо того, чтобы замыкаться в себе и ограничивать себя только одной линией или только одним конкретным знанием, мы по умолчанию все равно расширили бы свой бесконечный потенциал?
И здесь возникает идея вспомнить, кто мы есть на самом деле. Если вы смотрели «Царлов», то в тот момент, когда Муфаса уже мертв, а Симба проходит через всевозможные препятствия и испытания, когда он видит его в небе, он видит свой дух или видение, мираж и так далее, неважно. Увидев его, он обращается к нему, говорит что-то вроде «никогда не забывай, кто ты есть на самом деле» или «помни, кто ты есть на самом деле». Потому что на пути мы действительно можем кто-то блуждать, думая, что однажды все это закончится, и мы наконец-то поймем, кто мы на самом деле. Но на самом деле мы все время находимся в процессе, пока не выяснения того, кто мы есть на самом деле. И вот тут-то мы и теряемся. Напоминаем вам, что внешнее проявление — это не то, что вы тянете куда-то к себе. Внешнее проявление — это осознание и гармонизация с вибрацией того, что уже здесь, с вами, что вы просто еще не видите, потому что это невидимое выравнивание вибрации, на котором вы функционируете. Все находится здесь, прямо сейчас, и весь процесс, через который вы проходите, это просто мастерство настройки на частоту, которое позволяет вам воспринимать и переживать то, что уже здесь. Физическое проявление никогда не принесет вам того, чем вы уже не обладаете. Это невозможно. Все, что здесь находится, принадлежит вам. Возможно, вы еще не видите и не ощущаете этого из-за вибрации, которая все еще другая. Но в этом нет ничего плохого. Процесс таков, само путешествие — это конечный пункт назначения, и этот опыт прохождения через эти процессы, эти разрешения, эти отношения, эти открытия — это все, что вам действительно нужно, потому что это позволяет вам осознать, пробудиться и узнать, кто вы есть на самом деле. И по мере того, как ваши глаза будут открываться после пересечения этой практики, вы будете встречать все больше и больше сюрпризов, касающихся вашей личности. Одна из других вещей, которые произойдут в ходе этой практики, это осознание некоторых вещей о себе, которые поразят вас. Вы вдруг начнете ощущать изменения в своей личности и сможете чаще говорить себе: вот кто я, я больше не тот, это относится к кому-то другому, вот кто я. Это похоже на случай, когда вы умираете физически, когда просыпаетесь от сна, хотя сон может казаться очень реальным. Проснувшись утром, вы скажете себе: это был сон, но вот кто я на самом деле? Вот что реально. Умирание похоже на это в том смысле, что вы просыпаетесь в своей духовной форме и понимаете, что ваша физическая жизнь была в некотором смысле сном. Но во время трансформации вы переживете эти множественные смерти и эти множественные рождения, особенно когда начнете усиливаться по ту сторону переломного момента. Вы пройдете через серию душевных потрясений, где будете ликовать от осознания того, что вы все больше и больше становитесь тем, кто вы есть на самом деле, и ваша старая идентичность будет сброшена, как старая одежда. Вы почувствуете, как отходите от нее, поворачиваетесь и говорите: «Я был тем, но не больше. Вот кто я есть». Это будет происходить с вами все чаще и чаще по мере того, как мы будем проходить через поворотный пункт, который мы делаем вместе. И идея заключается в том, что если мы сегодня на завтра все закончится, а завтра мы уже знаем, кто мы есть на самом деле, кем мы были и кем мы будем во веки веков до конца безвременья, которому, кстати, нет конца. Мы будем меньше знать, кто мы есть на самом деле, если пройдем через великий процесс постоянного поиска того, кто мы есть на самом деле. И именно в этом заключаются парадоксы существования. И все наше существование, вся наша жизнь основана на 5 законах существования, 8 принципах развития и огромном количестве парадоксов, которые встречаются повсюду. Однако это с одной стороны. С другой стороны, это не мешало нам стремиться к постоянному развитию и признаваться себе в том, что мы не знаем все больше и больше. Ведь узнав что-то новое, мы автоматически перестаем знать другие вещи. Вместо того, чтобы накапливать и накапливать знания и говорить, что я это уже знаю, мы можем даже подойти к одной и той же вещи с другой стороны и сказать: давайте изучим ее с этой точки зрения, с точки зрения того, кто сталкивается с этим впервые. Или поместить данные предметы или данную ситуацию в совершенно другой сценарий и попробовать еще раз.
И особенно, когда мы говорим о конечных результатах и успехе, когда мы прикладываем усилия в каком-то деле, то, как нам говорят, если вы продолжаете терпеть неудачи, вы терпите неудачи, вы терпите неудачи, вы терпите неудачи. Просто измените определение того, что для вас означает успех. Все это действительно так глубоко, но в то же время так просто. Все дело в наших мыслях, все дело в нашем сознании, все дело в выборе, все дело в том, какой мир мы хотим построить для себя. Я знаю, что порой это звучит клишированно, я знаю, что порой это звучит ясно и определенно, и на самом деле очень элементарно, а на словах очень просто, но это так. И поскольку мы живем в физическом мире, Башар учит нас тому, что мы можем иметь самые позитивные мысли, мы можем посылать самую позитивную энергию в самые большие глубины космоса. Но если мы не перейдем к практическим действиям и не начнем отдавать эту энергию кому-то, чему-то, для чего-то, во имя чего-то, то на практике мы почти ничего не сделаем. И в каком-то смысле мы начинаем становиться бесполезными для всех остальных. И с точки зрения того, что все остальные делают много вещей для других и выражают их через свои действия, это кажется немного несправедливым, и у нас просто нет смысла в этом. И поэтому в таких ситуациях, когда это случается с нами, появляются болезни, раны, маленькие, большие болезни и так далее, внутренние или внешние, неизвестные, чтобы напомнить нам о необходимости вернуться на правильный путь в кавычках, или в случае наиболее необходимом для нас, для пути, который мы выбрали, чтобы продолжить свое развитие самым счастливым, позитивным и прекрасным образом ради всех. И это действительно так элементарно. К тому же, как только мы сядем в этот поезд, нам будет очень сложно сбиться с пути. Быть полностью человеком позволяет вам выйти за пределы, выбрать следующую форму проявления вашего существа, будь то человек или что-то другое. Вот что значит быть полностью тем, кто вы есть, кем вы решили быть как человек на Земле. Многие задают вопрос: Башар, откуда я на самом деле пришел? Ответ таков: неправда с Земли. Потому что вы родились из Земли. Человек, задающий вопрос, родился от Земли. Мы знаем, что вы имеете в виду, задавая этот вопрос, но на самом деле вы спрашиваете, поскольку все одновременно и существует в одно и то же время, а время — это иллюзия. Вы не можете прийти откуда-то еще, вы приходите отовсюду одновременно, и на самом деле вы говорите следующее: сейчас я достиг той точки в своей чувствительности, когда понимаю, что я одновременно являюсь существом, духом, сознанием, связанным с другими местами в одно и то же время. И у меня есть другие переживания других частей моего высшего духа в других местах и в других воплощениях в то же самое время. Посмотрите на это с другой стороны. Вместо того, чтобы использовать концепцию реинкарнации, которая является линейной идеей, поскольку все существует одновременно, вы имеете в параллельных реальностях, которые существуют одновременно, одновременные параллельные реинкарнации. У вас есть шпионы повсюду, в других реальностях одновременно, и все они снабжают вас информацией, которую вы можете использовать, чтобы помочь себе в своей жизни здесь, в то время как они используют ваш опыт, чтобы помочь себе в своей жизни. Все эти связи между различными существованиями и все эти проекции вашего сверхдуха существуют одновременно. Вы не пришли ни из одной из этих других жизней, будь они на других планетах или в других измерениях. Все они существуют сейчас. И вы можете черпать из всего этого сейчас удобным для вас способом. Черпать из этого, что является ключевым словом, относящимся к этой вашей жизни и к этому вашему «я», которое происходит с Земли. Поэтому у вас есть возможность переживать всю эту информацию, и вы уже делаете это, всю эту загрузку и выгрузку, если хотите, через то, что вы называете воображением, вдохновением, творческим хрустом. Откуда вам знать, что некоторые из ваших мыслей, вдохновений, снов и видений не происходят из опыта некоторых из этих одновременных жизней через вашу собственную сеть Space? Одновременные параллельные реинкарнации вы не знаете, потому что многие из них действительно приходят из этой сети,
В конце концов, неважно, знаете вы об этом или нет. Важно то, как вы используете эти вдохновения, сообщения, указания, связи и энергии, как вы применяете их в этой жизни. Тот же вопрос относится ко всем им, как они применяют информацию, полученную из вашего опыта, а ваше высшее «Я» переживает все это одновременно. И как оно использует этот коллективный опыт, ведь существуют все более и более высокие уровни душ, только когда речь идет обо всем сущем и о единстве. И я могу добавить, что для меня это действительно одна из самых душераздирающих вещей, что я понял и осознал, это то, что как только что-то случается с вами, в конкретный момент, как только вы это видите, как только вы это переживаете, как только это вам дается, как только это вам говорится, тогда это возможно. Самый подходящий и необходимый момент для того, чтобы испытать это, чтобы познать его, узнать все за и против, чтобы двигаться дальше по пути развития. Потому что когда мы делаем это таким образом, когда мы следуем именно той трубе, о которой говорит Башар, трубе азарта, трубе делания ради делания, трубе азарта, делания и наслаждения процессом счастья. Ради самого процесса и ради самого счастья, а не ради какого-то конечного результата, мы всегда будем идти вперед, потому что в глубине нашего сердца лежит вневременное и бесконечное все сущее. Именно в этой трубе мы ищем все свои жизни, пока однажды не осознаем, что это всегда было с нами, всегда будет и всегда будет с нами. Трубка Унази, которая позволяет нам пробудиться от этого иллюзорного сна и осознать нашу высшую форму существования. Это глубокая трубка внутри нас, которую мы называем жизнь. Благодарственные поклоны. Будьте очень здоровы. Приветствую тех, кто смотрит впервые. Я очень рад, что вы присоединились к нам. Это большое удовольствие быть вместе, взаимодействовать и продолжать в том же духе. Все это очень ценно. Несмотря на то, что все это происходит в оцифрованном 21 веке с камерами, телефонами, интернетом, я впервые осмелюсь сказать совершенно искренне, что чувствую вас сильнее, чем когда-либо. Выбор всегда в ваших руках. Это дар всего сущего. И вы всегда, всегда, всегда будете обладать этим даром. Выбирать быть тем или иным, кем вы решили быть, и открывать, что это на самом деле значит, кто вы есть. В каждый момент, зная, что когда вы откроете, кто вы есть, всегда будет больше, чтобы узнать. Вы — великая тайна самой жизни. И в этой тайне вы пройдете свой путь. В этой тайне вы будете учиться. В этой тайне вы будете узнавать все больше и больше того, чего вы не знаете и никогда не узнаете, но вы будете знать во времени и вне времени, за пределами времени и вневременным образом. И этого знания будет достаточно, чтобы в каждый момент знать, кем и чем вы должны быть. Там и тогда, без необходимости знать, кем вы станете всегда и навсегда. Вы свободны меняться, вы свободны отбросить ненужное, свободны принять, свободен открыть для себя. В вашем существе заключено больше сокровищ, чем вы можете себе представить, ибо ваше существо и ваша глубина бесконечны. И вы всегда можете быть в поиске сокровищ, в этом бесконечном поиске сокровищ, определяемый теми частичками врожденного знания внутри вас, которые сообщают вам о вашем истинном «Я», которое есть все, что есть, которое всегда будет стремиться познать себя, и по мере того, как оно будет стремиться, оно будет знать, что никогда не познает себя полностью, ибо всегда будет открывать все больше и больше. И в этом и заключается красота творения, что оно постоянно разворачивается, без конца и без начала. Вы знаете, что вы всегда свободны, как хамелеон,
и что вы можете менять цвет, быть в единстве со всем и вся, выражать себя так, как велит ваша истина, быть магом и волшебником в своей жизни, преображать себя любым способом, который в данный момент кажется вам идеальным. И все так есть, и все так было, и все так будет. Незнание дает вам возможность узнать больше. Поэтому не стесняйтесь спрашивать в любой момент замешательства, в любой момент, когда кажется, что вы зашли в тупик, в любой момент, когда вы чувствуете себя потерянным. Напомните себе, что не знать, кто и что вы есть, это вред для вещей. И в своем незнании вы найдете в тот самый момент, кем и чем вы должны быть. Вы также узнаете, что это не все, чем вы когда-либо будете. Даже в этот момент есть нечто большее. Есть нечто большее. Есть нечто большее, что нужно знать. И оно откроется вам, когда это будет необходимо.